Тривалість життя папуги залежить не лише від комфортних умов та якісного харчування. Середовище пернатого, перш за все, має бути безпечним. Почнемо з того, як вберегти улюбленця поза кліткою. Політ покращує емоційний та фізичний стан тваринки, але загрожує здоров'ю, якщо заздалегідь не підготувати оселю до пташиних мандрівок. Для полноценной жизни вашего питомца желательно, конечно же, выпускать его из клетки. Перед тем, как выпускать его из клетки, нужно проверить, безопасно ли у вас в доме. Нужно закрыть все окна, закрыть двери, убрать большие зеркала, чтобы птица в них не врезалась. Нужно зашторить все окна. Птица также может перепутать стекло со свободой и травмировать себя. Не нужно оставлять окна открытыми даже на проветривание, так как ваш попугай может попытаться вылезти через эту щель и травмировать себя. Зверніть увагу на фіранки. Усі ці тканині улюбленець може заплутатись. Також на рослини. Випускайте папугу у кімнаті, де їх нема. Прежде чем выпускать птицу, желательно убрать все растения. Некоторые из них могут быть ядовиты. Ядовитыми могут быть не все растения, а некоторые его части, поэтому лучше не полагаться на случай и все убрать предварительно. Особливу увагу слід приділити папужим мандрівкам кухнею. Усе їстівне краще завчасно сховати в холодильник, аби пташка не скуштувала нічого зайвого. Если вы будете выпускать вашу птицу на кухню, нужно следить за тем, чтобы все электроприборы были выключены, чтобы плита тоже была выключена. Желательно закончить все приготовления еды, особенно на тефлоновом покрытии. Оно выделяет при нагревании вредные вещества для вашего питомца, и желательно, чтобы он с этим не контактировал. Також папуги вкрай чутливі до аерозолів та парфумерії. В той комнате, в которой вы будете выпускать птицу, нежелательно курить, нежелательно брызгаться духами, брызгать освежителем воздуха. Эти вещества также опасны для вашей птицы. Важливо, щоб безпечною була і клітка папуги. Зверніть увагу на відстань між прутами та площу. Желательно подбирать изначально такую клетку, чтобы голова попугайчика не пролазила между прутьями. Он может застрять, травмировать себя. Выбирая клетку, нужно учитывать, чтобы размер вашей птицы совпадал с размерами самой клетки, чтобы птице было там комфортно. Нужно учитывать кормушки, поилки, жердочки, игрушки, качели. И учитывать, чтобы вашей птице можно было перелететь хотя бы жердочки на жердочку, чтобы она спокойно могла размахнуть крылья. Температурний режим – важлива умова безпечного та комфортного існування папуги вдома. Пташиний організм боїться і протягів, і переохолодження. Клетку с попугаем желательно ставить, конечно же, не на сквозняке, не возле обогревателя. Им нужно тепло, но не нужны конкретно солнечные лучи, чтобы птицы не перегрелись. А желательно, чтобы температура в комнате, в которой живет ваша птица, была примерно 20-25 градусов. При этой температуре ему комфортно. Если температура ниже, желательно, конечно, давать больше корма, птица будет больше есть и выделять больше энергии для себя. Безпека в клітці та за її межами безпосередньо впливає на самопочуття та тривалість життя папуги. Запобігти загрозі легко, особливо прислуховуючись до порад маленької компанії.